Юрий Калинич прошел бои в Донецкой и Луганской областях. После года службы вернулся во Львов, в комнату общежития, которая принадлежит предприятию, где он раньше работал. Жена, 2 детей на 10 квадратных метрах. Согласно законодательству, Юрий, как участник боевых действий, должен получить или квартиру, или участок под строительство. Встал на квартирный учет, но вариант с квартирой верит мало. Потому и присоединился к протесту атошников, которые требуют от мэрии Львова землю. Разбили палаточный городок под городской ратушей. Утверждают, Львов – единственный областной центр на мирной территории Украины, где не дают земельных участков военных. Потому что нет свободной земли, парирует мэр Львова Андрей Садовый. Если каждому львовянину, участнику АТО, выделить хотя бы 4 сотки, в сумме нужны 200 гектаров. Это физически невозможно. У нас в генплане города только 20 гектаров предусмотрены под индивидуальное строительство. И если есть свободный участок, мы стараемся его выставить на аукцион, чтобы получить деньги на ремонты школ и дорог. Частично за деньги от продажи земли с аукционов городские чиновники предлагают строить многоквартирные дома для военных. Как, например, этот, первый во Львове. Строить его начали весной, сейчас заливают перекрытие под последний, 6-й этаж. И уже ставят кирпичные перегородки на 1-м этаже. Тут будут одинаковые двухкомнатные квартиры площадью 64 квадратных метра, но не раньше, чем в следующем году. И, конечно, на всю очередь не хватит. Сейчас там более 2100 человек, а квартир пока только 53. Даже меньше, чем претендентов-льготников из первоочередного списка. Таких у нас есть 37. У нас 37 человек с первой, второй и третьей группой инвалидности. И есть семьи погибших. По состоянию на сегодня их 48. Рядом с еще недостроенным запланирован еще один такой же дом, но только тогда, когда будут деньги. А пока в мэрии ждут изменений в законодательстве, согласно которым еще 20 семей погибших военных смогут напрямую получить деньги из государственного бюджета на покупку жилья. Вот пока, собственно, и вся квартирная арифметика для львовян, участников АТО. Но в палаточном городке тем временем шутят, попросят прописку на площади Рынок, жгут костер под походным котлом и варят кулиш на ужин. Ирина Сандуляк, Олег Шмидт. Настоящее время. Львов, Украина.